Здравствуйте, мои дорогие друзья и гости канала. Вот Метель. такая у нас сегодня погода. Сначала с утра шел дождь. Мокро, лужи. Потом вот такие вот снежинки, крупные даже хлопья. Вот так вот. Вид из окна. Машины грязные, мокрые. Ну, в общем, вот так вот. Внизу вода, сверху снежок. Это вот через дорогу дома. И вот уже снимаю где-то часиков 5 вечера. Нападало снегу. Снег вроде поменьше стал, но все равно еще идет. И вот уже, пожалуйста, это наш двор, я с другой стороны. Детишки гуляют. Вот так вот. Причем температура сначала была +4, а сейчас уже понижается. +2, +1. Ну и ночью обещают там минус. Детский садик. Площадка спортивная. Это наш двор, наша площадка. Ну, в марте, конечно, часто бывает снег. Хотя у нас уже было и +4. Вот поваляться-то на свежем снегу, как приятно. В общем, детям радость. Снега очень мало у нас было в этом году, в этой зиме. Ну, понятно, сейчас подморозит, будет скользко. Ну, а завтра растает, наверное, днем. Вот это из другого окна, где дорога проходит. Магнит пятерочка. И вот уже все засыпано снегом. Ну, снежок подсыпает. Конечно, тает на дорогах. Вообще, спасибо за просмотр. Всего вам самого доброго.